Ой, бля. Босс, опять звонит. Да, зайка. Босс, блин, босс. А ты кто такой? А, я так мимо шел. Ага. Что там? Ты это забыл, как, блядь, включается эта хуйня. Да. Ну. Блядь, опять. Опять? Хорошо, сейчас будем. Что такое, босс? Что? Что? Опять убийство, собирайся. Нет, погоди. Шеф, что вы делаете? Придурок, пошли дело разбирать. Ладно, Одевайся, идиот. Сука, не дает. Ну что, оператор, погнали на дело. Вот, блядь, сука. Опять, блядь, говорил, срать меньше надо, твари, блядь, бабки на. Ебать, что-то холодрыгать стоит, да? Шеф, вызов был отсюда. Вон место преступления, пойдемте к нему. Ты как, блядь? Давай. Вот, блядь. Еще один труп 228 с ягой. Передозировка опять. Надо расследовать. Надо бы. Блять, как ненавижу 228. Не. Как думаешь? О, нихуя себе пиздатый пиджачок. Как настоящий. Нихуя себе, тема нормальная. Что-нибудь. Какие-нибудь доказательства? Улики? Там есть какой-нибудь номер? Может, мы найдем какую-нибудь зацепку? Один номер есть. Ну, звоните. Убийца. Убийца? Убийца. Мы найдем его. Ну, ищите дальше. Ладно. Стоп-кадр. Шеф, давай рассуждать логически. Ну, я думаю, его убили ножом. Так как тут... Почему ты так считаешь? Ну, здесь кровь и порез от ножа, ёбаный рот. Возможно. Может, у него спросим? О, парень, стой. Нам все равно предстоит драться. Зачем ты убил этого беднягу? Я не убивал его! Как не убивал, если ты был-то? Далее. Ну что, начнем? Его!
Ты арестован! Валера, настало свое время. А это за маму. А это за папу. А это... Как думаешь, он еще живой? А шевелится, сука. Ган-ган. Допроси его, может он сейчас знает что-нибудь. Как ты его убил? Я никого не убивал. Это... Убей его! Вроде помер, сука, крыса. Ну чё, походу мы зашли в тупик в расследовании. Да. Кто это? Это не он. Да хуй знает, погнали домой. А, погнали. Ну что, босс, расследование зашло в тупик. Ну, я не знаю просто. Это точно не тот дебил с улицы, с которым я подрался. И навряд ли тот парень сам себя убил. Тоже навряд ли. Возможно, возможно. Остается только один. Кто? Ну, ты, наверное, догадываешься про кого. Это Денис Жигун. А, ну тогда ладно. Да.